Я думал, что герцог Олденской нравится королю больше герцога Корнуэльского. Так нам всегда казалось. Но теперь при разделе королевства не ясно, кого он любит больше. Части так выровнены, уж какая лучше. Это ваш сын, милорд? Я так часто краснел, признаваясь в этом, что постепенно перестал смущаться. Я не понимаю вас. Мать этого молодца поняла меня с первого взгляда и получила сына в люльку раньше, чем мужа в дом. Нет, почему же? Если в результате получился такой бравый малый. Чем-то старше этого. Металла, что сестра, и ровно с ней меня вы оцените. Обожать вас, государь. Обожать вас, государь. Даем тебе с потомством эту треть в прекрасном нашем королевстве. Что скажешь ты, чтоб взять часть лучшую, чем сестры?
я клянусь священным блеском солнца. Я отрекаюсь от забот отцовских, от мыслей завета. Ни слова, Кент. Я больше всех ее любил и думал мне остаток провесть. Ступай прочь, глаз моих. Кент будет груб, когда король безумен. Чего ты хочешь? Чтобы я молчал? Шутишь жизнью, Кент. Своей жизнью играл не раз я на войне с врагом. Изменник. Отмени приказ. Ты дурно поступил. Раб! Мятежник! Ты ясно дал понять, что близ тебя свободе не бывать. За вас я сам, возлюбленный король, не выдам той. Прошу вас, сами объясните всем, что не убийство и не подлость меня так уронили в ваше мнение. Отсутствие умильности во взоре и льстивости в устах. Его дед, Коэди. Она твоя, король. Уйди с ней прочь. Она не дочь нам больше. С отцом. Вчера вечером. Ты говорил с ним? Да, два часа подряд. Вы расстались по-хорошему? Угу. Ты
не заметил в нем какого-нибудь неудовольствия? Ни малейшего. Припомни хорошенько, чем ты мог задеть его. И ради всего святого не попадайся ему на глаза. Сейчас он готов разорвать тебя на части от гнева. Какой-нибудь мерзавец оклеветал меня. Соблюдай осторожность, пока его ярость не уляжется. Я дам тебе убежище в своей комнате. Вот ключ. Если вздумаешь отлучиться, бери оружие. Оружие? У него недоброе на уме против тебя. То, что я тебе рассказал, ничто по сравнению с действительностью. Общиться к дуракам он будет мне подстать. Совсем как в руке два круглых дурака. Один в дурацком колпаке, другой без колпака. Для дураков печальный день. Все умники страны, мозги на теле, на бекре, и стали мне равны. Они заплакали от счастья, а я запел с тоски, узнав, что мой король без власти играет в дураки. А, доча, к чему это хмурость? Последние дни ты все время дуешься. Ты был довольно славным малым во времена Оно, когда тебя не интересовало, дуется она или нет. Молчу, молчу, молчу. Я вижу, вы повелеваете мне молчать, хотя я не сказал ни слова. Вы прекратите это. Но узнала, что сами вы потворствуете этим безобразием. Я бы стыдилась вмешиваться в это. А ты как думал, дяденька? Хлебные крошки, черствые корки, мышка голодная вспомнила морки. Седлать коней! Седлать коней! Собрать в дорогу свиту! Бездушный выродок! Я впредь тебе не буду докучать своей особой. Еще есть дочь у нас. Вы, сэр, с ней тоже заодно коней седлать. Сэр, успокойтесь. Ненасытный корж! Ты лжешь! Как был я слеп! Путь, господа. Услышь меня, природа. Срази ее бесплотьем. А если ей
судьба имеет дитя. Пусть будет этот плод ей вечной мукой. Тогда она поймет, насколько злей укуса змей детей неблагодарность. Прочь! Прочь отсюда! Где он, этот негодяй? Он скрылся. Едва лишь убедился, что не мог. Постой! Догнать его! Скорей в погоню! Кривить душою из-за денег и перестанет перемалывать ладонью. Когда наскучит кавалерам учиться упортых манерам, когда еретикам надо шикать. Когда судья кричит и будет и без причин не засудит, когда умолкнет клевета за год. Когда блудница храм построит, а расставщик сундук откроет, тогда-то будет Альбион, да, а, спать не пушкон. Пока не мы будем с нами, вверх головами, вниз ногами. Отправляйся к герцогине Корнуэльской с этим письмом. Лиса, луковка. И дочка короля, одна бы вам веревка, одна бы вам петля. Продам колпак, куплю петлю. Дурак! Приятель королю. Заставьте себя отвлечься от своих невзгод для наших нетерпящих отлагательств. Рад вам служить. Дайте мне голову! Держись в везде! Держите меня из-за спрашивания! Что за слово? Что здесь происходит? Под страхом смерти тише! Не шуметь! Поднявший меч умрет! Не мудрено! Трусливый ходок! Доносчик, ублюдок, гнусный жнец, готовый на любую дьявол. Я пощадил с него свою правду. Мёртв! Охоте сотру его порошок и выкрашу стену нужника. Молчай, бездельник! Видно, ты забыл, в чем ты присутствие. Я отсюда шлоплю. Но и у гнева есть свои права.
этого? Чем ты разгневан? Что дано оружие свинье, которое чести не дано. Эти лживые стыцы, что да, сказать, что нет, и все равно. Лишь угодить бы тем, за кем они послушно бегают, как псы. Что за спор, Мишма? Нет между собой людей таких различных, как этот Глуд и я. В чем его вина? Не нравится его лицо мне. Мне попадались лица лучше тех, которые вижу пред собой. Подать колонки! Ты поедешь их, не лучше хвосту, не поручу тебя. Я стану ручиться от кого-то лучше. С глаза, чтобы вас звезды не сглазили, сидел на кочке и вику, милел на бугарке. Народный государь! Отцов сановных и богатых ласкают дочки и зятья, а у кого штаны в заплатах, того не жалует судьба семья. Корыстная блудница, она с голодным не ложится. Послов наказывать. Кто он? Он и она. Ваш зять и ваша дочь. Нет. Да. Нет, говорю я. А я говорю да. Не верю! Служит только для того, чтобы извлечь доходы. Тебя оставит одного во время непогоды.
меня задушит этот приступ боли. Но он с тобой, твой верный шут, служил он не для денег. Он жалкий шут, но он не плут, не плут. А не мошенник. О боги, если вам любезна старость, и сами старые вы, вступитесь за меня. Уже ли, Регана, ты подашь ей руку? Подаст, конечно. Почему же нет? В чем я виновна? Ведь не все вина, что назовет виной слабоумие. Не забывайте лет своих, отец. Живите в соответствии с годами. Теперь не дома я и нет запасов, которые нужно, чтобы содержать вас. Погостите у сестры полсвиты распустив. Вернуться к ней. Полсвиты распустить. Нет, предпочту я быть совсем без крова. Вернуться к ней. Я лучше соглашусь подручным быть у этого лакея. Дочь! Не своди крышу меня с ума. Я более... не буду мешать тебе. Прощай, мое дитя. Я больше никогда с тобой не встречусь. Но все ж, ты плоть, ты кровь, ты дочь моя. Или вернее, болячка этой плоти. И стала быть моя болезнь. Нарыв. Да. Опухоль с моей гнойной кровью. Я не броню тебя. Пускай в тебе когда-нибудь сама проснется совесть. Исправляй, Меруси. Я подожду. Нельзя судить, что нужно. Жалкий нищий. Сверхнужного имеет что-нибудь. Когда природу ограничить нужно, мы до скотов спустились бы. Терпение небо. Мне терпение нужно. О, боги, вот я здесь. Я старый беден. Пусть даже боги вашим попущением поставят дочери против отца. Не смейтесь больше надо мной. Вдохните в меня высокий гнев. Я так вам отомщу, злодейки ведьмы, что вздрогнет мир. Вы думаете, что я заплачу? Я не буду плакать. Я вправе плакать. Но на 100 частей порвется сердце, прежде чем посмею заплакать.
бессердечен. Я царство не даю, не звал детьми. Я ничего для вас не сделал. Да свержись, заснуться ваша злая воля надо мной. Передо мной. Мой государь, здесь рядом есть шалаш, чтобы укрыться. Я, кажется, сойду сейчас с ума. Что, милый друг, с тобой? Озябнешь? Озябну я. Где, братец, твой сарай? Мой дурачок, часть сердца есть во мне. Она тебя жалеет.
представлялась, как отвернуться собственно денег, чтобы поймать ее. Зачем подсматривать? Эта ночь превратит нас всех в сумасшедших или шутов. Прочь! Все это взято взаймы! Отстегни мне здесь.
Нет, они не могут запретить мне чеканить деньги. Это мое право. Я ведь сам король. Природа в этом отношении выше искусства. Вот тебе солдатское жалование. Этот малый держит лук как чучело. Оттяни мне тетиву на всю длину стрелы. Вот моя железная рукавица. Я ее бросаю в лицо великану. Душишь ты, Майоран? Проходи. А, Гонерилья с седой бородой. Они ласкали меня, как собачку. И врали, что я умен не по годам. Они на все отвечали, да и нет, да и нет. Все время, да и нет, да и нет. Нет. Льстивым речам не надо верить. Мне говорили, что я всесилен, а лихорадка сильнее меня. Что это? Не король? Король. До кончиков ногтей король. Взгляну в упор, и подданный трепещет. Дарую жизнь тебе. Что ты совершил? Прелюбодейство. Это не проступок. Рожайте сыновей. Нужны солдаты. Аптекарь. Унцию мускуса. Чтобы отбить в душе этот смрад. Вот деньги. Вдохнули воздух, мы стали жаловаться и кричать. Я проповедь скажу. Послушай. О, сколько? Мы плакали, пришедшие в мир на это представление шута. И вот мысли. Ста, конь, воин, замотать копыта. Ваши. Нет, спасите. Не делайте вреда мне. Будет выкуп. Я попрошу врача. Я ранен в мозг. У вас ни в чем не будет недостатка. Опять все мне сносить? Мой государь. О, я умру без жалоб. Как юноша. Не надо унывать. Да-да. Ведь я король. Не забывайте, вы помните ли это, господа? Вы повелитель наш, мы вам послушны. Тогда другое дело. Чтобы поймать счастье, надо уметь бегать. Прыг, прыг. Прыг. Вернуть ему покой. У силы чудотворной земли уймите боль души несчастной.
шалаше. Проснулся он, заговорите с ним. Нет, лучше вы. Как вашему величеству спалось? Не надо вынимать меня из гроба. Ты райский дух, а я приговорен к рисованию. Вы знаете меня? Кажется, я знаю, кто вы оба. Своей одежды я не узнаю. Где я сегодня ночевал? Не помню. Пожалуйста, не смейтесь надо мной. Дитя мое, Кордель. Да, я. Что это? Слезы на твоих щеках. Дай потрогай. Да, это слезы. Не плачь. Дай яду мне. Я отравлюсь. Я знаю, ты меня не любишь. Сестры твои меня терзали без вины. А у тебя для нелюбви есть повод. Нет, нет его. Скажи. Я нахожусь в... Нет, в вашем королевстве. Прошу вас не обманывать меня. Дорогой отец, о, если бы врачующая сила по им губам, что поцелуй мой стер. Следы всего, что сестры натворили с тобой, родной. Он должен был вас сединой растрогать. Хотя бы даже не был вам отцом. Я пустила грец в такую ночь собаку своего врага. А ты был рад несчастный ночлегу в шалаше.
пускай нас отведут скорее в темницу. Мы там как птицы в клетке будем петь. Ты встанешь под мое благословение. Я на колени встану перед тобой, моля прощения. Так вдвоем будем жить, радоваться, песни распевать и сказки сказывать. И любоваться порханьем беспокрылых мотыльков. Там будем узнавать от заключенных про новости двора и толковать, кто взял, кто нет, кто в силе, кто в опале. Мы в каменной тюрьме переживем все лжеучения всех великих мира, все смены их, прилив их и отлив. Отвесь их прочь! Ты тут, Корделия, мы неразлучны. Порознь из темницы нас, как лисиц, не выкурить огнем. Ну, утри глаза. Чума их сгложет, прежде чем мы решимся плакать из-за них. Ну, ведите. Они вынесут им приговор. Чем ты меня велишь, и много больше. Но кто же ты? Колесо судьбы свершило свой оборот. Помолвлен с обеими. Теперь нас всех троих венчает смерть.
смертью сделать, я хочу добро. Хоть это непривычно мне. В тюрьму! Немедленно! Я дал приказ лишить Корделию Лира жизни. В тюрьму! Немедленно! Крысе можно жить. Но не тебе. Тебя навек не стану. Навек! Навек! Меня король зовет. Мне надо в путь.